наша организация будет поддерживать данное мероприятие, так как действительно люди пострадали, погибли. Это герои, которые заслуживают того, чтобы мы почтили их память. Члены нашей организации Донецкой области непосредственно были на Грушевского в тех событиях, которые происходили 22 января. В этот день... Во время стычек был убит Сергей Нигаян, Михаил Жизневский. Они фактически умирали у нас на руках. Мы ничего не могли сделать, так как Сергей Нигаян был убит предположительно с пистолета Макарова тремя выстрелами. Михаил Жизневский был убит выстрелом в сердце с калибра так называемого блонда, который вообще использовался бойцами французского сопротивления во время Второй мировой войны для уничтожения легкой бронетехники. То есть это лишний раз указывает на то, что власть применяет недопустимые меры по отношению к народу. Она откровенно убивает и калечит свой народ. То, что там применялось э, еще дополнительно, самоделки так называемые, сделанные беркутом, они обвязывали гранаты скотчем, под которыми были подшипники стальные, э, шарики с, с, с подстальных подшипников, э, щебенка, которые наносили осколочные ранения. То есть за, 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 за такие действия власть должна отвечать. Всегда в истории военные преступники, которые убивали и калечили свой народ, они отвечали перед трибуналом. И в данном случае я считаю, что это не исключение. Данная власть должна за это ответить.